Привет всем, девочки, всем доброе утро. Очень рада всех вас видеть, мои хорошие. Сейчас пришла на работу, буквально где-то час-полтора отработаю и пойду домой. У меня для вас сегодня рецепт. По многочисленным просьбам я сегодня расскажу о рецепте от кашля. У меня сильно болела дочь, простыла, у нее был сильный такой нагрудный кашель. И вот бабушка-травница дала, значит, ей простой такой рецепт, который очень действенный, потому что мы уже проверили на моей дочери этот рецепт. Кстати, этот рецепт старинный, возможно, многими просто забытый. Но сегодня я вам о нем, конечно же, расскажу и покажу, как все это готовится. Кстати, для самых таких нетерпеливых, кто только зайдет за рецептом, девочки, в описании под видео я оставлю ссылочку, время на этот, значит, кадр по рецепту. Вы сможете сразу пройти и посмотреть. Не надо смотреть мое видео, если вам не нравится. Смотрите рецепт, записывайте, применяйте. Кому же интересно, я, значит, продолжу свою беседу, свой разговор. Но это будет чуть позже. Я сейчас отработаю и бегом, значит, домой. Просто, знаете, девчонки, вот я читаю ваши все комментарии, я просто в ауте, я просто в шоке. Столько негатива, столько женщин, которые чего-то мне там пытаются навязать, посоветовать, я имею в виду плохого. Вот, и что я и дура, и здесь я, значит, выкладываю видео, которые никому не интересны. Но если вам не интересно, ну не заходите вы на мой канал, не смотрите вы меня, ради бога, девочки. Я же никому себя не навязываю. Если все-таки вы зашли, то будьте как-то более, я не знаю, относитесь как-то более уважительно, что ли, вот, к моей личности. Но если вам не нравлюсь, ну вы не смотрите меня, ради бога. Зачем же вы тогда заходите постоянно, регулярно на мой канал? Девочки мои дорогие, не надо этого делать, не утруждайте себя, не надо мне там писать всякую гадость. Не отнимайте ни свое, ни мое время. Будьте счастливы, здоровы, будьте любимы. И знаете, если у меня в моей жизни что-то произошло ужасно, и я этим поделилась на своем канале, я считаю, что я имею на это полное право. Заведите свой канал и выкладывайте туда любую информацию, какая вам по душе. Мне, допустим, так легче. Почему я должна чего-то там, как говорится, утаивать? Я поделилась, мне просто так легче. Вы тоже меня правильно поймите. Ну а сейчас, значит, я буду работать, после чего я продолжу. Не переключайтесь, если вам так интересно. А если вам не интересно, сразу проходите. Вот так-то, девочки. Имейте это в виду, мои хорошие. Девочки, вот я и дома. Пришла домой, открыла сразу ноутбук. Прочитала опять же ваши комментарии. И, если честно, я опять в шоке. Комментариев очень много. Вы знаете, вот за эти дни, что я стала делиться своей семейной проблемой, я просто в ауте, если честно. Пишут вроде бы взрослые женщины, а в итоге, получается, такой несураз несут. Это просто вообще кошмар какой-то. Кто-то чему-то, значит, старается меня там научить. Конечно, я понимаю, советы я ваши принимаю, я к ним прислушиваюсь, но если они нормальные советы. А если мне пишут всякую ерунду, то, вы знаете, мне даже и неохота, как говорится, не отвечать на эти комментарии. И вообще, просто охота пройти мимо. Еще раз скажу, девочки, если вам не нравится, то просто пройдите мимо. Не надо, значит, пакостить, не надо оскорблять как-то, унижать человека. Зачем это вам надо? Знаете, здесь, значит, уже с десяток, если даже не больше комментариев таких, что вот если бы я была на вашем месте, дорогие мои, я никогда вам не желаю оказаться на моем месте. У каждого человека еще до самого рождения, как говорится, и при рождении уже свой жизненный путь. Уже
Надо камеру немножко по-другому. Уже, значит, есть своя судьба, свои проблемы на этом жизненном пути. Их никто не отменял. И если вы считаете, что вы окажетесь на моем месте, вы поступите так-то и так-то, я вам просто не завидую, честное слово. Вы не знаете мою жизнь, какая она у меня была. Вы не знаете мою судьбу. Вы не знаете мою путь-дорожку, как говорится. И советовать мне там что-то, оскорблять меня, унижать меня, я вам просто этого не советую тоже делать. Потому что, как говорится, все, вот эти все ваши оскорбления, унижения, все возвращается бумерангом. И вы должны, вы взрослые люди, должны все это понимать и осознавать. Если вы хотите оказаться на моем месте, то повторяйте это как мантру каждый божий день. Хочу быть как Елена. Вы лишитесь своего мужа, он от вас уйдет. Вы потеряете любовь и уважение окружающих, потому что это вам воздастся в 3 раза или в 10 раз даже. Вот. Вы лишитесь подруг, вы лишитесь достатка, потому что это, я говорю, все возвращается с троицей, как говорится. Или там за аватарками прячутся малолетние девчонки, которые еще жизни даже не знают и думают, что им все дозволено, все дозволено, все так и должно быть. Оскорбили тетеньку, прошли дальше. На второй день пришли, опять ее уже оскорбили, потому что эти же женщины, девочки, приходят, эти же комментаторы, приходят ко мне ежедневно. Но если я вам так не нравлюсь, если я такая хреновая, если вам на меня противно смотреть, ну зачем вы заходите на мой канал и пишете мне всякие гадости? Если я зашла на канал, он мне не нравится, я делаю следующее. Я просто ухожу с этого канала. Поступайте точно так же. Нет, вы же заходите на мой канал ежедневно. Вы мне пишете всякие гадости ежедневно. И я дура. И я такая страшная. И мужик правильно сделал, что ушел от тебя. И мужику респект или респект там, как правильно по-вашему. Вот, значит, выходит, что я выставила, значит, свое, как вы пишете мне, грязное белье на показ. И теперь зарабатываю на этом деньги. Да, я зарабатываю на ютубе деньги. Вам завидно? Но не грязным бельем. Не грязным. Я начала зарабатывать на ютубе с того момента, как у меня появилось 100 тысяч подписчиков. И я получала за это неплохие деньги. И сейчас, как говорится, мне YouTube платит за мои видео, но не за то, что я вам, как говорится, как вы мне пишете, да, девочки, мне YouTube платит за мои видео. Но заведите свой канал, ведите его, рассказывайте о том, что вам нравится. Если у вас вдруг случится беда, рассказывайте о своей беде. Почему я должна на своем канале делать то, что нравится вам. Я считаю, это мой канал, и я могу на своем канале говорить все то, что мне хочется. Я не нарушаю никаких законов. Я делаю все правильно, я так считаю. Вы считаете, что если у человека произошла вот такая семейная трагедия, я считаю, это трагедия, то я должна лежать и реветь в подушку ночами. А вы знаете, я реву в подушку ночами. Но мне легче, когда я просто беру и разговариваю с вами. Я выговариваюсь. Мне от этого легче. Если вам этого непонятно, не понять вернее, то значит вы этого не проходили. Хотя есть такие дамочки, которые мне пишут, что вот, я тоже прошла это все и никогда не выносила это все на суд людской, а у тебя есть свой канал. У вас есть свои каналы?
Вы их ведете? Нет, вы их не ведете. Это дамочки, спрятанные за аватарками. Я даже не знаю, кто они такие. Я их ни разу их не видела. Все. И мне кажется, что вот такие глупости могут писать только глупые женщины. Я никого не хочу оскорбить, никого не хочу обидеть. Мне важно, девочки, сейчас другое в данный момент, чтобы именно вы могли меня услышать и понять. Если такого не происходит, значит, возможно, я что-то до вас не донесла. Итак, мои хорошие, сегодня я вам расскажу, как можно приготовить очень хорошее средство от кашля. Если у вас сильный кашель, то это средство поможет вам буквально за пару дней. Если у вас болит горло, также это средство вам будет в помощь. Это старинное средство, старинный такой рецепт, который помогает 100%. Так что я свою дочку вылечила таким рецептом и вам всем советую. Вот, значит, берете стакан молока, нагреваете его до такого теплого состояния, чтобы его было приятно пить. Не горячего, теплого состояния. Берете, значит, чеснок. У меня, видите, чеснок крупный. Я беру всего лишь 2 зубчика. Если у вас чеснок помельче, вот такой примерно, берете 3 зубчика. Значит, это у нас на 1 стакан. А также нам с вами понадобится мед. Итак, сейчас я пропущу через пресс чеснок, девочки. Вот так. И также отсюда высыпаю оставшийся чеснок, потому что нам с вами надо весь чеснок использовать. Вот. Добавляю, значит, этот чеснок добавляю в стакан молока, теплого молока, девочки. Теплого. И также сюда добавляю 2 чайные ложки меда. Вот так. Перемешиваю. Как видите, рецепт очень простой. Но он до того эффективный, до того действенный, что я вам отвечаю, девочки. Ваш кашель пройдет буквально за 2, ну самое максимум 3 дня. Сильный тем более кашель. Если у вас болит горлышко, также этот рецепт вам будет в помощь. Итак, девочки. Я перемешала состав весь, мед, чеснок, молоко. И даю постоять хотя бы пару минуток, чтобы она немножко так впиталась. Итак, девочки, что мы с вами делаем дальше? Мы с вами берем кружку, ситечко и переливаем полученный состав через ситечко. Все. Все, девочки. Наше лечебное средство от кашля готово. Желаю вам здоровья и всего самого доброго. Выпивать такое средство надо не менее 3 раз в день. Еще, мои хорошие, бабушка-травница также сказала, что желательно в такие дни, когда у вас болит горло, у вас кашель, помимо этого средства, также выпивать настой ромашки. 1 пакетик ромашки заваривайте на 1 стакан горячей воды, наставите примерно минут 20-30 и тепленьким выпиваете, помимо этого средства. И все у вас будет прекрасно. Итак, мои хорошие, желаю вам здоровья и всего самого доброго. Не забудьте написать в комментариях, помогло ли вам это средство. Я надеюсь, оно вам поможет.